Мне очень нравится такая погода, солнце 0. А вот эти вот, видите, вот желтенькие штучки на двери нарисованы. Это школьная машина. Там, наверное, написано школьный автобус. Окул, школа. Сейчас пасмурно очень стало. Тучка набежала. И вот на небе, видите, так пасмурно. Хотя с утра была жара вообще невыносимая. А сейчас такая комфортная, теплая погода. Не знаю, сколько градусов. Мы надеемся, что сейчас быстренько искупаемся и не замерзнем, когда выйдем из моря. Да, Михаил. А если я буду под водой, то молния в меня не попадет? Ну смотри, когда начнется дождь, мы выйдем с моря и пойдем домой. Мы не будем купаться, когда будет. А если мы только дойдем и сразу дождь начнется? Такова жизнь. Мы дотянулись, называется. Надо было раньше выходить. Пошли через МТС пойдем, там ближе. Нет, Миш, пойдем культурно. Ты в МТС не живешь, нечего шастать в чужие комплексы. А он ходить-то может? Кто сказал, что можно? Я. Неправда. А чего вы так идете косо? Нет. Я от вас, чтобы в кадре были, а вы все ближе подходите. Чем ближе стоите, тем вас меньше в кадре, тем вас там не видно. Не видно? Да. Особенно хорошо Мишу видно, да. Вот здесь на столбе висит вот громкоговоритель. Вот он, столб один, единственный здесь на углу. И из него доносится музыка, не музыка, а все звуки из мечети. Поэтому люди спрашивают, у вас так хорошо слышно, мечеть рядом. Мечети нет, мечеть далеко. А громкоговоритель вот он на столбе висит. И таких тут несколько в районе висит. Я еще где-то встречал. Возле Мигроса один точно есть. Но там какой-то особенно громкий, когда он начинает петь, там все вокруг подпрыгивают. А здесь просто звук нормальный. Вон она, море нас уже встречает. Мы сегодня не будем долго купаться. Что-то пока собирались, уже посмурнело. Как бы не посмурнело совсем-совсем. Опа! А если молния попадет в море, значит в море будет ток. Ага. Точно. Физика 3 класс. Пойдем. И ты же будешь в этих... Ты же будешь стоять на земле. Ну, все нормально. А если в море будешь купаться, и где-то рядом ударит молния? А ты купайся в этих, в тапочках и в резиновых перчатках, и ничего тебе не будет страшно. Скажи, в резиновом костюме. Да, в резиновых трусах. Как тебе мой вариант? Прям очень резиновые трусы. Очень резиновые? Окей. Ну, что-то костерки здесь разжигал. Интересно. То ли дети баловались, то ли молодежь. А может быть, кто-то уборку здесь наводил. Видите, что тут разметено все. Порядок наводил кто-то. Решил мусор не таскать, а сжечь. В море мало народу сегодня. Совсем. Вернее, сейчас мало. Может быть, мы сейчас что-то поздно пришли. Мы обычно приходим где-то около полудня, в час. И в это время здесь много народу бывает. А сейчас действительно маловато будет. Море такое не сильно волнистое. Хорошее море. Давай вот сюда положим свои вещи. Пивасик кто-то попивает здесь по вечерам, видимо. Там тоже пакет из-под этих банок из-под пива. Вон там немножко 3 человека плавает, а здесь вообще никого нет. Не видно, вернее сказать. А, вон дяденька плавает. 2 плавают за пирсом. Пойдем и мы тоже. Нам принесли фермерские яички. И та-да-да-дам! Хоть бы раз мы его нормально налили бы в кастрюлю, но нет. Я знаю, наши друзья нас тоже смотрят. Пусть тоже повеселятся вместе с нами. Короче, я не знаю, как это делать.
И Алексей, видимо, тоже. В общем, сегодня я доверила это дело Алексею. И вот, что из этого вышло. Кто болтает? У Миши, что ли? Вот, сейчас мы все это дело протрем, потом поставим молочко кипятиться. Надо йогурт вытащить, кстати, комнатной температуры, чтобы йогуртик у нас был для закваски. Вот, такие дела. Выкидывать? Да, думаю, да. Сейчас буду кипятить молочко. Здравствуйте, Алексей Николаевич. Здравствуйте, что извольте? А мы тут собрались с Алексеем Николаевичем ужинать. Да, Ольга Станиславовна. Овощи сегодня запекла в духовке. Борщ надо доедать. Борщ. Курочку надо доедать. В общем, все доедаем. Приятного аппетита всем, кто с нами ест. Тоже приятного аппетита. Приятно. Пришел сосед. Hello. Hello, привет! Привет. И забрал меня в гости к себе. Вот. Да, я говорю, мне так неудобно, у них родственники в гостях. Я говорю, мне неудобно. Пойдем, говорит. Моя жена моего кузена очень любит корейскую кухню. Пойдем, говорит. Пошла. Всем доброе утро. Всем желаем хорошего дня, отличного настроения. У нас, посмотрите, превосходная погодка. Вот так вам буду показывать теперь. Морешко такое славное. Ой, мама, не помещаюсь здесь между Алексеем и... Алексей, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро, Миша, трудяшка, уже за уроками. Доброе утро, Олежка. Доброе утро. Уже за уборкой. Посуду с посудомойки вытаскивает. Олег тоже сидит, занимается. Олег хвосты свои закрыл. Закрываю. Олег, пожалуйста, поторопись. Да. Мы только проснулись, дети уже сами позавтракали. Олег сходил за хлебом. И они уже сами позавтракали. А здесь у нас еще печеньки, которые вчера сосед принес. Соседка готовила. Я думаю, что это... Я уверена, что это handmade. Печеньки очень сильно пахнут корицей, а мы ее обожаем. Спасибо огромное. Еще... Сладкая пудра. Угу. Еще не пробовали, Миша с Олегом, да, вчера пробовал? Да. Миша, а что ты так прям пропускаешь? Каждый тест я тебе сказала пройти. Я уже первые 3 теста сделал. Серьезно? Они там по одному вопросику, что ли? По 2. Легкие? Легкие. Молодец, умка такой. Вот, какие у нас планы сегодня? Рецепт снять, мукбанг снять, приготовить. В общем, пошла готовить, да, Лешка? Угу. Что с утра? Мантов наделать? Ну что, друзья, вчера... Ага, надо протереть ее еще перед первым использованием. Мы с Алексеем на мукбанговском голодании. Готовимся к мукбангу. Сегодня у нас манты для вас. Уже готово у меня тесто. Время только 11:15. Я уже первый урок сделал. Миша уже первый урок сделал на 5. Я поставила тесто, приготовила фарш. И мы достали хамур макинасе. Называется этот препарат. Препарат это лекарство. Умный. Этот прибор. Уйди. Алексей сейчас протирает его. Снизу тоже протирай. Будем впервые использовать электротестораскаточную машину. А я ем печеньки, потому что мы на мукбанговском голодании хоть по одной печеньке. Валики протрем. А что, давай? Включай свет, Миша. Вот так сейчас будем тесто катать. Все. В общем, ребята сейчас пойдут на море, а я сейчас буду заниматься. Принесите мне еще мантышницу. Зрители просили сделать обзор. Да. В общем, Леш, съешь пару печенек и иди на море с детьми. Миша, я съемку веду, зачем просто в холостую включаешь? Руки убери от нее. Это не игрушка, это, между прочим, стоит 6 000 рублей.
В общем, Алексей сейчас тоже смолотит пару печенек, которые нам вынесла соседка. И пойдет с ребятами на море. А я буду заниматься лепкой. Творческой работой. Показывай. Итак, внимание. Короче, в моей мантышнице 5 этажей. Первый этаж считается тот, куда заливают воду. Леш, подними, покажи ее там. Кого поднять? Я не могу вести съемку и показывать. Вот такой. Алексей мне его уже плохо помыл. Тут какие-то разводы. Ну ничего страшного, тут еды все равно не будет. Да, единственное, что тяжело везли ее, вот тут подогнули. Ну ничего страшного. На функциональность, главное, не влияет. Ну, вроде да. И 4 рабочих этажа. Я сначала думала, что мне не подходит размер, а оказалось, вполне себе подходит. И пигоди мои не поднялись даже выше вот этой отметки, наверное, да, Леш? Не знаю. Ну, короче. Был с линейкой. Ну, короче, да, подходит для пигоди, подходит для мантов. Я сначала была расстроена, не хотела сдавать, потому что когда покупали, в описании было написано, что высота 10 сантиметров. Я так и думала, что каждый этаж будет по 10 сантиметров. Но теперь я довольна моей мантышницей. Меня отговорила от сдачи в магазин этой мантышницы мама. Сказала, делай просто маленький пигоди, ничего страшного, другого, если не найдешь, оставь, ни в коем случае не сдавай. Вот такая красотка теперь у нас живет на кухне. Ой, вернее, живет она на балконе, а мы ее иногда приносим и используем для приготовления. Сегодня у нас манты, а совсем недавно у нас были пигоди. Вот, что вам еще сказать? Диаметр ее 30 сантиметров. Вполне хороший такой размерчик. Единственное, что чуть-чуть мне лично не хватило высоты. Ну, ничего страшного, действительно, если делать пигоди. Обычно я делаю тесто по 80 грамм. Если делать тесто по 60 грамм, вполне себе подходящий размер мантышницы. Я довольна. Нашим друзьям огромнейшее спасибо. Просто вот... если бы не они, наверное, много чего бы у нас в Турции было бы по-другому. Мы не ели бы на мукбанге пигоди манты. В общем, обязательно сейчас приготовлю манты, их тоже угощу. И вот это вот хамур макинасы тоже тесто-раскаточная машина. Она у меня, многие знают, есть в России, но механическая. А здесь я решила потратить больше денежек, раскошелиться и приобрести электрическую. Посмотрим. В принципе, это должно очень сильно облегчить мне труд. Вот, и я надеюсь, что буду пользоваться ею с удовольствием. Сейчас ребятки мои уйдут, я не знаю, смогу вам снять что-нибудь или нет. Ребятки на море собираются. Я смотрю, собираются. В трусах купаться, что ли, будете? Сейчас снимем трусы. Без них пойдем. Сейчас ребятки пойдут на море, а я буду одна лепить. Вот. Ну что, друзья, вам сказать? Сказать, что я в восторге, просто ничего не сказать. Вы знаете, что у меня дома есть механическая машинка, да, тесто-раскаточная. И я ею уже давно пользуюсь, но это намного более сложно и энергозатратно. А порой бывает, чтобы мне облегчить труд, становится за механическое вот это вот дело Алексей или Миша. В общем, приходилось привлекать кого-то. Я одна, конечно, тоже могу справиться, но это усложняло задачу. А здесь включил кнопочку, и оно потихонечку, короче, выкатило мне вот такое вот тонюсенькое, супер-пупер классное тесто. Вы только посмотрите. Подобно кальке тесто мое. Супер, я счастлива. Огромное спасибо нашим друзьям. Просто у меня нет слов. Я очень-очень счастлива. Сейчас быстренько налеплю мантышки и угощу их тоже. Такие у нас дела. Ребята наши еще собираются. Еще не ушел никто. Все сидят, тесты Олежкины помогают решать. Вот так. Ворчун. Миша Ворчун. Сегодня мы в полдень идем на море.
машина, кстати, там была с другой стороны. Ой, Венка. да, машина на венгерских номерах стоит в нашем дворе. Немецкая стояла, уехала, по-моему. Мерседес был с немецкими номерами. Каждый день теперь ходим мимо стройки. Пока что она еще в яме. Что происходит, не видим. Видим, что строят они деревянную конструкцию, в которой будут заливать бетон. А это кому-то мебель везут. Мода Life написано. Почки бывает. Ну-ка покажи. Вот такая. С лошадью голову? Ты не перепутал ее с лошадкой, нет? Что, на своем пляже пойдем или туда, на МТС? Здесь вот есть шезлонг пустой. Как ты, Миша? МТС? Ну, пойдем на МТС. Тут, видите, наши все шезлонги увезли уже на неделю-полторы, как. Несколько дней назад убрали шезлонги вот в соседний комплекс. А вот последние дни мы ходим в МТС. В принципе, удобно, потому что у МТС есть ногомойка. Вот, и мы потом выходим, ноги моют. А в нашем комплексе последние дни что-то ногомойка как-то работает через пень-колоду. Вот вчера не работала, позавчера работала. Позапозавчера не работала, поэтому фиг его знает. Нам, по сути, пляж-то нужен лишь бы где было тапочки свои поставить, да, как он называется, да, майки положить с полотенцами. Сейчас много народу, смотри, здесь на этом пляже. Конечно. Прям толпа. Толпа, да, Миша? Конечно. С точки зрения, Везли. с точки зрения, так сказать, много народу не всегда полезно, с одной стороны. Но с другой стороны, зато здесь есть шезлонги, где мы сейчас пульнем свои вещи. Ты готов? Да. Сегодня глянь, какое море хорошее. Прямо это так и просится с маской. Миша, приди ко мне к маске, искупайся. Давай. Классное такое море, спокойное. Народу много сегодня в море болтается. Пойдем и мы тоже. И мы сейчас пришли, время полдень. А, и здесь что хорошо еще на этом пляже, здесь прям рядом часы висят. Вот здесь они, правда, врут, но зато часы плюс-минус километр можно предположить, сколько времени. Где она? Рядом? Помогите. Не знаю, видно вам или нет. К нам незваные гости пришли там. Она не боится, плавает рядышком, вот здесь вот рыбка. Да-да-да. В принципе, Миша ее пальцем трогал. Не знаем. Я запомнил, каким пальцем, посмотрим, отвалится на него или нет. Вон она, эта рыбка плавает. Ты чё? Вон она, да. Короче, незваные гости тут у нас. Можно в руки брать. Можно кушать. А вон там полно, целая стая рыбы плавает. Вон они, там целая толпа. Мальки. Да? Не плески. А рыбка вон отплыла в сторону. Но она тут резвится возле этого. Она вот ни воды не боится, нет. Видишь, это телефон намочит. Как бы мы ее не гоняли, она все равно почему-то, зараза, приплывает. Ладно, что, попробую я зайти в море. Давай, отнеси телефон и заходи. Мы уже накупались, Мишаня строит песчаные городки. Там он в море пришел наш сосед с женой, вот он вам машет. Привет, привет, привет. Со своими родственниками. Мы уже поболтали, но надо уже нам идти домой. Нас мама ждет, она там готовит манты, чтобы они не остыли. Пойдем, Мишаня. Мой ладошки и пошли домой. Ну, собственно, там надо всего мышу мыть надо всего. В общем, мы решили, постановили, что рыбку трогать не надо, эту рыжую, которая там плавает, что нам может быть какой-нибудь, если не ядовитый, то полудохлый. Это тоже не очень полезно. Так что так она и болтается возле лестницы, откуда взялась, непонятно. Все, Михаил закончил свои работы проводить, пошел попу помочить.
в песочке. Теперь будут полные плавки песка. Миш, у тебя на спине тоже песок. Зайди поглубже, у тебя на спине тоже песок. Слышишь меня? Миша, ты спину трогал, у тебя на спине тоже песок. И тапочки твои возле моря лежат. Как ты там будешь мыться, интересно? Вот у него вся спина в песке. Там вода холодная в этой штуке. Там вода холоднее, чем в море. В Ногомойке. Ну пойдем, давай. Песчаный человек. За ним след будет тянуться до дома. Все, наши друзья остались купаться. А мы пошли домой. Да, Михаил? Михаил особенно ярко идет. У него очень песчаные ноги. Тут был краник для мытья ног, но его, видимо, решили, что зачем воду напрасно тратить, и перестали воду в него подавать. Ну ничего. Пока дойдешь, сейчас ноги сохнут, надо будет просто их руками отряхнуть и все. Чтобы песок домой не тащить. Моментально, потому что моментально забивается этот в душе слив, если песок не стряхивать его и не смывать, то может стать большой проблемой. Привет! Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Dikkat Вот edin. этот человек нам устроил гонки только что. Давай, говорит, поехали на рынок. Я говорю, ты не предупреждал. Давай, говорит, быстрей. Сардинич, no? No. Маленькая? Customs? Ага. Yes. Короче. Tomorrow, 2 cars. Маленькая also? Здрасте. Устроили нам гонки, блин. А что, не предупредил? Таракани бега. Нет? Давай, говорит, выходи сейчас. Куда сейчас? Не поняла.